Добрый день, друзья. Я столкнулся с такой проблемой, что у меня вот не включается вот клапан нагревания, не открывается. Он здесь работает, вот камин. Фитиль включается. Блин, что ж ты не включаешься? Ай, блин. Вот фитиль включается, и он должен нагреть клапан. Клапан открывается, и только тогда вы можете полностью включить газ. Я на данный момент не могу так сделать, потому что вот я отпускаю кнопку, и у меня автоматически она выключается. Держу я 15 секунд, 2 минуты, час, без разницы. Она автоматически отключается. Это все проблема. Я тоже столкнулся, поэтому решил помочь таким же людям, как и я, которые также столкнутся, наверное, с такой же проблемой. Проблема вот в этой системе, вот она идет сюда и сюда вниз. Можно купить систему, которая идет только вот сюда и сюда, без вот этих маленьких двух проводочков. Вот. Эти проводочки, вот они идут туда, наверх, к системе. Если у вас там среди ночи выключился газ, и вы не знаете, что делать, короче, то мое решение это, что я нашел в этом моменте. Вы же не будете среди ночи выходить, искать магазины, и вряд ли где-то вы так быстро найдете именно такую систему, только если в специализированном магазине. Вот вы просто берете эти оба штекера, вот эти, просто соединяете между собой. Вот соединяете между собой, ваша система становится прямой, вы включаете газ, и дальше у вас все работает, как должно работать. Но это не решение проблемы. Лучше всего, я думаю, купить такую же систему, наверное, и обратно установить, потому что, как я заметил, когда газ резко выключается, и он обратно включается, то если вы не выключите, конечно, отсюда этот сам камин, то газ будет продолжать идти вот так же. А это, как мы знаем, очень опасно для нас. Поэтому берегите себя, своих близких, друзья. Не экономьте на этой системе, но среди ночи это выход. Если вы там попались на такую вещь среди ночи и не знаете, как себя нагреть, то вот он выход. Но принимайте меры предосторожности. И что я еще рекомендую, конечно, к этому видео это не относится, есть специальные системы газовые, вот угарный газ и газ, как раз сейчас я думаю сегодня его взять, купить. Угарный газ, если он выходит, то эта система автоматически начинает пищать, по-моему. Я рекомендую ее все равно обезопасить себя, своих близких, своих детей. Лучше всего будет так сделать. Спасибо вам, друзья, большое за просмотр. Всего доброго, хорошего дня.